Сегодня день международного туризма. И хочу поздравить вас всех с этим праздником, пожелать вам здоровья, удачи, а старшим курсом хорошо устроиться и работать на этом полпичи. Но поздравления, которые мы хотим сегодня вам подарить, два сюрприза. Ну, один вы уже видите, кто-то вышел раньше, вы увидели. А начнем мы с того, что очень много у нас студентов проходит всегда стажировку в отелях Турции, правда? Доброго вы там научились, да? Вы работаете в анимационных бригадах. И все делаете. И проводите упражнения в бассейнах. Я правильно говорю, да? И работаете в детских клубах, и танцуете с туристами, причем все, да, включая болидент и так далее. Кстати, пятый курс у нас сейчас Ирочка еще до сих пор, да, проходит практику, она тоже э, танцует, да, у нас. Поэтому я вам сегодня покажу... Э, ну, как бы мне хотелось, чтобы вы показывали это туристам. Это вершина, конечно, э, мастерства анимационного. И вот преподаватели все э, со мной согласятся. И мы сегодня вам дарим танец. Болидет с надеждой на то, что уже в следующем сезоне, когда вы поедете в Турцию, вы будете точно так же дарить такую же радость нашим туристам. Давайте поаплодируем. И А вспомните, как некоторые из вас работали в отелях, так что вас вернули нам, да? Так вот готовимся к следующему сезону. И пожелание мое вам, чтобы вы готовились так, вот как сейчас танцевала на площади. Хорошо? Ну и следующее наше поздравление. Старшие курсы знают, у нас есть, ну как каждая кафедра, мы имеем своих друзей. Вот когда мы с вами, ну это только пятый курс и частично четвертый когда мы с вами ходили в драмтеатр, чтобы поддержать тоже молодых артистов филармонии и так далее, их поддерживала группа немецких артистов. Вот сегодня вы увидите отдельных представителей этой немецкой группы артистов. Давайте вам очень важная миссия. Во-первых, мы приняли свою студенческую семью как и нужно выучить свою студенческую семью. И у нас пятый курс, специалисты и магистры. Поэтому давайте торжественно поздравим наших Анночка, голос у меня нет, она Витальевна будет называть. Подходите, пожалуйста. А ну, привет, Савченко Андрій. Віщук п'яна. І Кіпоренко Артем. Садикова Анастасія. Терешко Антон. Педзора цей. Кремньова Анастасія.

Игральная песня, а они еще не знают. Мы такие шагали-дали, что не очень и да дойдешь. Мы в таких поездках бывали, не взбирая на снег и дождь. Мы в отделе с не троним. Дальше, промотать чуть-чуть Мы чуть -чуть. туристы, мы не стонем Мы все трудности памяти Мы туристы, мы не стонем Мы все трудности памяти Дальше, дальше, дальше Говорят, дальше. что учиться сложно Очень многое нужно знать Но туристы народ надежный Нам к преградам не привыкать И к тому же нас учили недаром Нам все сложности не почем, Мы поездка поездках, да и на парах и на корме пират с Мы в поездке на пара, И на корме пират с Мы прошли На Светлевских купальнях купали Мы болгарских друзей открыли Чигирину, Маньки и Не оставили на потом И теперь заявляем прямо Что автобус второй наш дом идти. власть. Мы гостинично ресторанам, эти сервисы знаем долг, и теперь заявляем прямо. Гостеприимство наш главный долг, и теперь заявляем прямо. Гостеприимство наш главный долг, и теперь заявляем прямо. Гостеприть...